Всем привет! Вот есть ряд моих поклонников, которые просто заваливают меня своими просьбами одинаковыми. И шлют, и шлют, и шлют, и шлют. И уже хочешь, вот уже думаешь, ну не буду. Вот из-за принципа не буду. Ну, ладно, решила остановиться на одном новом исполнителе, которого я еще не слушала, и который меня так часто просит, что просто нет сил. Владислав Курасов, «Я болен тобой». Ты меня сотворила, ты сделала меня, изобрела, слепила, как говорят, из того, что было. Вынула сердце, раскрыла все тайны, убила случайно, заставив гореть, молиться о пощаде. Вот голос хороший и мотив хороший. Я погиб, я оставил себя на краю, но мне кажется, я не боюсь показать тебе, что же ты сделала с мыслями жизни моей. Посмотри, ты увидишь, как я мечусь, до конца, до финала стремлюсь доказать, что способен. Я болен, я болен, я болен, я болен. Слова, в свои сны окунаясь, я вновь вижу твой образ, вижу тебя. Ты глубже, чем море, выше, чем звезды. Несчастные слезы меня не спасли, не смыли ту ночь, настали морозы. Я погиб, я оставил себя на краю, но мне кажется, я не боюсь показать тебе, что же ты сделала. Непонятно, зачем вот глаза он намазал, вот смысла нету. Хотя, когда у него глаза измазаны черным, он выглядит старше. И так это... Ну, постарше, да, сразу. А так, мальчишка молодым. Молодой, еще совсем не оперившийся птенец. Когда не вымазанный ничем. Хочу сказать, мне понравился Владислав Курасов. И музыка, и слова, и так, как он держался. Но по сравнению с тем, что я слушала, это просто вот как бы такой какой-то вот еще ну, начало детское что-то такое. Ну, то есть, в смысле, песня-то серьезная. Оно вот какой-то вот такой неиспорченность на меня накатило. Такое... Есть еще в наших селениях ребята, которые не ругаются матом, не пытаются изобразить черти что на экране, а такое вот чистое, хорошее пение. Вот это про него.